О, да, победил. 23 очка. Я победил. В прошлой игре я получил 4 место, а в этой первое. Хоу-хоу-хоу, с вами Том. Сегодня мы играем в Beat Battle на сервере Lastcraft. И сегодня нам нужно построить костер. Костерчик, давайте, я знаю тематику, давайте возьмем деревья. Мы построим типа солдата. Типа он сидит и на костре и так греется. Давайте сначала сделаем бревно, на котором будет он сидеть. Давайте-ка вот так. Толщина у нас будет 3. Так вот, чтобы ровно все было. Вот так. Давайте еще слой, давайте еще несколько слоев. Так, ну все, я думаю. Давайте еще вот тут блок поставим и вот тут. Так, вот тут заделаем. Все, наше бревно готово. Давайте-ка заделаем самого солдата. Нет, нужно поближе поставить. Давайте сначала мы попу сделаем. Как он сидит. Да, я ни разу еще не делал сидящего человека. Ну, думаю, это будет полегче. Так, я думаю, это не так уж сложно будет. Так, давайте-ка возьмем еще вот это для рук и эту еще шерсть и кнопки возьмем. Так, заместо чего бы? Давайте заместо этого. И кнопки. Заместо дерева нам уже не нужно. Давайте сделаем такую квадратную. Ну, больше у вас упоротый получается. Ну, ладно, наверное, нормально. Давайте-ка тут поставим рот. Заделаем. Вот так, вот так, вот так. Еще глаза. Белая, кнопка. Давайте. Не, волосы не будем. Давайте сделаем шапку. Давайте-ка тут по бокам сделаем. Такой типа шапка военная. Ну, как-то ржачно, но пойдет. Давайте сделаем руки, типа вот так он греется. Давайте тут еще также сделаем. Оп. Так, рука. Давайте сделаем сам костер. Так, возьмем доски нам. Вроде что-то. Давайте тут что типа звезду. Это, типа, наверное, это будет типа звезда. Так, что тут? Давайте доски возьмем и сделаем кучку такую. Оп. И сделаем тут красного и желтого. Давайте возьмем желтый. Не, шерсть нам не нужна, мы все из глины. Вот. Желтая кнопка нам не нужны. Так, блин, промазал. Вот так. Так, давайте повыше что-то сделаем. Оп. Ну, я знаю, наверное, давайте еще тут по бокам проделаем красный. Так. Ну, что еще? Давайте еще тропические деревья. Так, давайте возьмем эту костную муку. Так, одного как-то мало, это слишком мало. Точно, чтобы сделать большие, нужно, наверное, несколько поставить. Так вот. Давайте четвереньку. Так, сделаем вот то, что нужно. Давайте-ка еще тут наделаем несколько. Так, еще вырастим. О, вот это еще огромные просто. Давайте тут. Нормально. Так, давайте тут. Давайте поставим. Ну-ка, вот тут поставим. Давайте еще тут в углу сделаем. Думаю, достаточно. Так. Чуть одно не высадил. Вот 2. Ну, вроде нормально. Давайте еще одно.
не будет лишним. Ну, вроде все. Все, что мы все сделали. Что бы еще можно добавить? Давайте-ка уберем. Блин, надо было это заскриншотить. Не успел. Ладно, сейчас будем голосовать. Так, давайте тут посмотрим. Ну, мини-костерчик и 2 девушки. Нормально. Да, точно, надо было тоже эффекты. То какие-то у них тут странные лица. Давайте дальше. Палочки и деревья. Ниже среднего. Нет, самое минимальное. Тут, ну понятно, палки есть для костра. Самого костра нету. Поэтому самое низкое. Где сам костер? Просто поставить палок и наделать этих деревьев. О, вот это нормально. Есть один претендент на победу. Давайте-ка посмотрим, что какие еще будут постройки. О, наша. Нормально. Давайте посмотрим, они все берут. Все. Чё? Пацан написал лох. Ну, он заплатит. Самое минимальное. Понятно. Просто взорвать ее. Да, взорвали. Как я и хотел. Так, давайте. Ну, пиксель-арт. Мне пиксель-арт не очень нравится, потому что ниже среднего. Так, давайте тут полетаем. Заново пошел отсчет. Вот как-то странно. Вот как-то тут это желтое как-то выпирается. Это не выглядит не очень красиво. Да. Так, следующий. Понятно. Все ясно. Я даже не хочу на это смотреть. Как-то убого. Вот зачем люди заходят и строят это, если они все равно не победят? Как он держит супер? Как? Поди он и строил. Ну, не знаю, ниже среднего. Ниже среднего, короче. Это ж так легко. Да, я согласен, это довольно красиво, но это слишком легко. За 5 минут можно было и получше. Нормально. Вот это вот пиксель намного лучше, чем вот тот, который желтый выпирается. Так, давайте дальше. Там ставить кучу деревьев и построить деревянную пирамиду, это очень легко. Да тем более костра тут нет. Тут пирамида, куча травы и 2 дерева. Так, давайте дальше. Так, все, мы продолжаем. Горит. Чё горит? Тут не похоже, ничего тут не горит. Я ниже среднего поставил. Так как я не понимаю, что тут изображено. Вообще, самую минимальную. Нормально. Вот, тут хорошее. Так, давайте полетаем. Тоже вот эффекты. Вот, мне тоже нужно было сделать. Так, да, победа! Ура! Первое место, победа. Ну, это так. Не успел посмотреть, сколько очков. Ну, потом пересмотрю. Да, победа.
Ну, вот я заскриншотил, но я думаю, на этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Пока-пока.